Всем привет! Очередной день работы завершен. Вот наш камин практически в своем уже, ну не практически даже, а в общем-то в своем уже окончательном виде. Дальше пойдет только труба. Вот, камин уже дальше расти не будет. Значит, вот они, конвекционные решеточки вверх-вниз оставлены. Здесь, с этой стороны. Вот, сейчас вам покажу отверстие. Вот оно, отверстие. Здесь у нас пойдет дымоход дальше, выше. Куда-то туда. Вот. Ну и осталось итоговое видео. Работа камина.